тебя, не забудьте дождаться спутники и записать домашнюю точку. Выберите точку для сохранения. Домашняя точка сохранена. Включен ручной режим. Выберите точку для сохранения. Точка сохранена. Включен ручной режим. Возвращаюсь на домашнюю точку. Прибыл на домашнюю точку. Выберите точку для отправки. Выгрузка левый бункер выполнена. Возвращаюсь на домашнюю точку. Достигнута необходимая точность спутникового наведения. Прибыл на домашнюю точку. Включен ручной режим.